أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В нескольких предыдущих хутбах я рассказывал о красоте и превосходстве священного Корана. Говоря о том, как религия влияет на способности человека, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: вопрос о том, как религия влияет на способности человека, Евангелие не дает никакого ответа, потому что Евангелие далеко от пути мудрости. Однако Священный Коран многократно объяснил этот вопрос. Цель религии не состоит в том, чтобы изменить естественные способности человека. Например, он не превращает волка в козу. То есть он не превращает очень сильного в слабого. Напротив, цель религии состоит в том, чтобы научить человека правильно и уместно использовать те способности, которыми одарил его Всевышний Аллах. Например, он не только обращает внимание на прощение и милость, а обращает внимание на правильное использование всех способностей, то есть он учит уместному использованию своих способностей. И главной целью религии являются исправление и улучшение человека. И нам надо стремиться к достижению этой цели, потому что ни одна способность, дарованная человеку Богом, не является плохой способностью, а они становятся плохими тогда, когда мы неправильно их используем. Если мы упрекаем кого-то, то мы упрекаем его не из-за того, что ему дарованы эти способности, а из-за того, что он неправильно использует эти способности. Например, если одному человеку дана физическая сила, и он всегда использует эту силу для того, чтобы проявлять жестокость в отношении людей, и он не проявляет никакой милости к людям, то такой человек называется плохим человеком. То есть его способности не являются плохими, но их использование является плохим. Далее, говоря о том, что Священный Коран рассказал о его пришествии, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: в настоящее время мусульмане совсем не понимают Священного Корана, но Всевышний Аллах пожелал, чтобы они правильно поняли Священный Коран, поэтому Он ниспослал меня, и я понимаю Священный Коран посредством неспосылаемых мне откровений.
Учение священного Корана такое, что против него невозможно возражать, и оно наполнено логикой, и даже философы не могут возражать против него. Рассказывая о величии священного Корана, Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: размышляйте над священным Кораном, ведь в нем содержится все, подробное объяснение добрых дел и пороков, и также в нем есть вести о будущих временах и так далее. Хорошо запомните, что такое представление дает только та религия, против которой невозможно выдвинуть никакого обвинения, потому что она приносит все новые и новые благословения и плоды. В Евангелии религия не разъяснена совершенным образом. Его учение соответствовало только своему времени, но оно абсолютно не может считаться соответствующим всем временам и ситуациям. Такая честь оказана только священному Корану. В священном Коране Всевышний Аллах сообщил об исцелении каждой болезни. Священный Коран улучшил все способности человека, и если обнаруживается какое-то зло, он сообщает пути избавления от него. Поэтому продолжайте читать Священный Коран, не прекращайте молиться и постарайтесь сделать свой образ жизни соответствующим его учению. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Будет лучше остерегаться нововведений и слепого следования традициям, поскольку из-за этого постепенно начинают изменять шариат. Будет лучше, если вместо траты времени на чтение этих молитв потратить свое время на размышления над священным Кораном». Если мы будем размышлять над священным Кораном, то мы будем духовно развиваться. Среди мусульман не Ахмади возникло много нововведений, и некоторые мусульмане Ахмади тоже попали под их влияние. Поэтому надо спасать себя от этих нововведений, и надо больше уделять внимание чтению священного Корана с переводом и тафсиром. В следующий четверг, иншаллах, в некоторых странах начинается Рамадан, где-то в среду, а где-то в четверг. И в этом Рамазане мы должны особенно стремиться к изучению и пониманию священного Корана. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «И если сердце жестоко, то для его смягчения есть только один способ, заключающийся в том, что необходимо снова и снова читать священный Коран. В тех местах, где содержится мольба, сердце верующего желает, чтобы это милосердие Бога сопровождало также и его». Пример священного Корана подобен саду, в котором человек берет цветок одного вида и затем идет дальше и берет цветок другого вида. То есть человек, соответственно, должен извлекать пользу из того места Корана, которое он читает. Не следует присоединять новые вещи к священному Корану, иначе он будет спрошен за то, что присоединил к священному Корану от себя какие-то новые вещи. Кто, кроме Всевышнего Аллаха, имеет силу и могущество сказать о том, что сура Ясин будет благословена только в том случае, если вы будете читать ее так или иначе, в ином случае она не будет благословенной. Одним словом, нам надо остерегаться такого рода вещей.
बाग से इंसान चुनता है। आपने फरमाया बाज़ लोग तो इस हद तक बढ़ गए हैं कि अपनी इल्मियत के जोर Затем Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: सूरतों существует два вида отстраненности от священного Корана. Первая из них внешняя, а вторая смысловая. Внешняя отстраненность – это когда человек никогда не читал священного Корана. Большинство людей называют себя мусульманами, но при этом они никогда не читали священного Корана. Смысловая отстраненность – это когда человек читает священный Коран, но при этом не верит в его благословенность, свет и милость Всевышнего Аллаха. Вам следует остерегаться этих обоих видов отстраненности. जो इरादे सूरी कहलाता है और दूसरा इरादे मानवी। और इससे मुराद क्या है? इराद से मुराद ये है जिससे अमल ना करना, या तो सूरी तौर पर इंसान अमल नहीं करता या मानवी तौर पर अमल नहीं करता। Существует высказывание имама Джафара, но только Всевышнему Аллаху известно, насколько оно правдиво. Имам Джафар сказал: «Я так много читаю священный Коран, что он вновь начинает ниспосылаться мне». मुसलमान कहलाते हैं मगर वो कुरान शरीफ की इबारत तक से बिल्कुल गाफिल По всей видимости, это логично, поскольку одна вещь притягивает к себе подобную ей вещь. कि तिलावत В настоящее время люди добавили к нему, Корану, многие вещи от себя. ईमान नहीं होता। Шииты добавили одно, а сунниты другое. आज हो इससे पर Однажды один из шиитов сказал моему отцу, что он может сообщить ему такие слова, после произнесения которых он не будет нуждаться в омовении. कि मैं इस कदर कलाम पढ़ता हूँ कि साथ ही इल्हाम शुरू हो जाता है, मगर बात माकूल मालूम होती है। आपने फरमाया अल्लाह बेहतर जानता है। Неверие, нововведение и атеизм в исламе возникли по причине того, что люди оказали словам человека такое уважение, которое они должны были оказать священному Корану. Поэтому сподвижники посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, придавали большее значение священному Корану, чем хадисам. आए हुए हैं शियों ने अलग, सुन्नियों ने अलग। Однажды, когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, хотел принять решение, одна пожилая женщина сказала ему: «В хадисе изрекается так-то и так-то». Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, сказал: «Я не могу оставить священного Корана из-за слов одной пожилой женщины». फिक्र ही काफ़ी है आपके लिए, वही वजू है वही दारत है। फरमाया कि इस्लाम में कुफ्र То есть слова Аллаха являются истиной, и мы должны выбирать их. से आए हैं। Если мы не будем так поступать, то появится нововведение, и по этой причине у других мусульман появляются нововведения. जिस कदर के कलाम Так, например, я уже привел в качестве примера слова одного шиитского богослова, которые он сказал отцу Хазрата Обетованного Мессии мир ему, что если он произнесет некие слова, то он не будет нуждаться в малом омовении. कि हदीस में ये लिखा है, यानी उस आन रसूल से ये मंसूब है। ये भी याद रखें कि हदीसें को Большинство мусульман являются незнающими, и они направляются в ту сторону, куда их ведут богословы, и у мусульман постоянно появляются нововведения. Но при этом они обвиняют нас в том, что мы изменили священный Коран. ये रवायत एक औरत की है, ये कहती है, लेकिन अल्लाह ताला का कलाम तो इसके मुख्तलिफ है। जो अल्लाह का कलाम कहता है Далее, Хазрат Обетованный Мессия мир ему, говоря о том, как мусульманин может получить развитие, изрек: में इख्तियार करना चाहिए। अगर ये мусульмане не смогут развиваться, пока полностью не подчинятся священному Корану. और इसी वजह से बिदात Чем дальше они будут отдаляться от священного Корана, тем дальше они будут отдаляться от путей развития. दूर कर रही हैं। Путями развития и наставления являются действия согласно священному Корану. नजर आती हैं, जैसा कि ये मैंने मिसाल दी जिस हज़रत मुस्लिम ने फरमाया कि शिया आलम का हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम के बारे तो ये कहना कि एक Всевышний Аллах не запрещал использовать средства торговли, сельского хозяйства и другие законные средства заработка. अक्सरियत तो आमतुल Однако нельзя ставить перед собой только эту цель. Этим можно заниматься только ради служения религии. उनको जिस तरफ ले Целью установления заката является то, чтобы все эти богатства служили религии. लेकिन इसके बावजूद इल्ज़ाम हम पर कि हम कुरान करीम की तारीफ करते हैं। इस बात को बयान फरमा
Одним словом, главной целью верующего не должно быть обретение мирского богатства. Его главной целью должно быть та, о которой рассказал Всевышний Аллах. То есть человек должен поклоняться Аллаху и должен поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха. И то, что есть повеление об уплате заката, это ради того, чтобы он не расходовал все свое богатство только ради удовлетворения своих желаний, а напротив, он должен расходовать его ради развития религии и ради выполнения своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и своих обязанностей в отношении людей. Священный Коран является сокровищницей, наполненной жемчужинами, но люди не знают об этом. Очень жаль, что той страсти, которую люди проявляют для понимания стихов, они не проявляются в отношении изучения Священного Корана. В Батале был один поэт, который в первой строчке своего стихотворения на фарси написал: «Когда весенний ветерок увидел красоту цветка, ему стало стыдно». Он не смог сочинить следующей строчки и размышлял об этом 6 месяцев. И однажды он посетил магазин тканей, и продавец показал ему много тканей, но ему ничего не понравилось, и когда он хотел уйти без покупки, продавец гневно сказал ему: «Мы напрасно потратили на тебя много времени и показали тебе много тканей, но ты ничего не купил». И тогда в его уме внезапно возникла следующая строчка стихотворения. Он раскрыл бутон цветка, но не смог собрать его. То есть этот поэт очень много времени потратил на сочинение этого стихотворения, и обычно люди не посвящают никакой части своего времени на изучение Священного Корана. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Теперь обратите внимание на его тайны. Священный Коран наполнен ими, в то время как в Евангелии и в Торе они отсутствуют». Кроме этого, Священный Коран не повествует обо всех аспектах в притязающей форме, подобно Евангелию и Торе. В то время как в Священном Коране используется метод логики. Священный Коран не объяснил ни одного факта без того, чтобы не привести сильного довода в его поддержку. Помимо этого, его красноречие обладает силой притяжения. Его учения являются логичными и притягивают к себе. Также и его доводы обладают силой влияния. Одним словом, цель моего повествования заключается в том, чтобы показать, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является совершенным примером, оказывающим влияние. Так что, когда вы читаете Коран, всегда ищите довод. Далее, рассказывая о том, что ни одно чародейство не может противостоять Священному Корану, он изрекает: «В руках наших противников нет никаких доводов. Помните, что Священный Коран является таким оружием, противостоять которому не может ни одна ложь. Поэтому лживые люди не могут противостоять нашей общине, и они отказываются вести с нами дискуссии, потому что это то небесное оружие, которое никогда не затупится». Нам надо уделять большее внимание тому, чтобы мы больше размышляли над учением Священного Корана, и в этом случае мы будем развиваться в духовности и в знаниях, и мы сможем отвечать на обвинения противников. Говоря о том, что благодаря подчинению Священному Корану мы обретаем Бога, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает:
इस खूबी का जिक्र फरमाते हुए कि कुरान के मुकाबिल कोई सहर नहीं ठहर सकता। आप फरमाते हैं У нас только один пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и этому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ниспослан только один священный Коран, следуя которому мы можем обрести Бога. Изобретенные в современную эпоху факирские трюки, молитвы и заклинания гади-нашинов и суфиев, их дуруды и вазифы, все они являются всего лишь инструментами для того, чтобы увести человека с прямого пути, так что остерегайтесь их. Эти люди захотели сломать печать пророков, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и они создали свой шариат. Помните, что кроме следования священному Корану и повелениям святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, намазу, посту и тем вещам, которые являются сунной, нет никакого другого ключа, открывающего дверь Божьих милостей и благословений. Заблудшим является тот, кто, оставляя этот путь, создает новый путь. Неуспешным умрет тот, кто не повинуется словам Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ищет Аллаха каким-то иным путем. Далее, говоря о том, что мы должны веровать в пророков каждого народа, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Священный Коран – это та почитаемая книга, которая заложила основы для примирения всех мировых религий. Священный Коран признает посланников каждого народа. Учение мы не делаем различия между кем бы то ни было из них, и мы ему покорны, является превосходством только Священного Корана. То есть, о вы, мусульмане, скажите, что вы признаете всех посланников мира и не делаете различия между ними. То есть, признавая некоторых, не признаете других. То есть, он сказал, что если есть какая-то другая книга, кроме Священного Корана, которая призывает к примирению, сообщите мне об этом. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал о том, что Священный Коран обращает внимание на внешний порядок, и в связи с этим он изрекает: в Священном Коране учитывается внешний порядок, и большая часть красноречия Корана относится к этому. И этот внешний порядок относится к высокому красноречию, которое содержит в себе глубокие мудрости. Человека, который не придерживается порядка в своих словах, мы не можем назвать красноречивым. То есть красноречивый – это тот человек, который, говоря о какой-то теме, полностью раскрывает ее, и при этом он также использует красноречивые слова и не нарушает порядка слов. Только умалишенный человек не обращает внимания на порядок своих слов. Как это возможно, чтобы в Коране, который притязает на свое красноречие, отсутствовал порядок? Далее, рассказывая о двух знамениях Священного Корана, Хазрат Обетованный Мессия мир ему написал: без Священного Корана мы не можем обрести небесного света, и Всевышний Аллах даровал Священному Корану два чуда, то есть чудо слов и чудо влияния Священного Корана. И это для того, чтобы отличить истину от лжи. И для того, чтобы ни в одну эпоху ложь не смогла противостоять истине. И это чудо будет даровано умме Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, до конца света. И ложные религии не смогут противостоять этим двум видам чуда.
Если бы умме Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было даровано только чудо слов священного Корана и не было бы дано чудо его влияния, то она не смогла бы развиваться в своей вере, потому что лишь аскетизм не приводит к святости. То есть учение священного Корана оказывает влияние на человека. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: Священный Коран призывает к повиновению святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Священный Коран – такая книга, подчиняясь которой человек видит признаки спасения уже в этом мире. Потому что эта книга доводит несовершенные души до совершенства и внешне, и внутренне, и в мирском смысле, и в духовном. Что означает внешний путь? Это означает, что его объяснения объемлют все тайны, и его повествование содержит в себе логичные ответы на все сомнения, которые удерживают от Бога, и погружаясь в которые появились сотни ложных общин, и в сердцах людей появились сотни ложных сомнений. Священный Коран дает ясные доводы и удаляет все эти сомнения, но для этого есть условия. Человек должен все это понимать. Учение Корана содержит в себе истинный и совершенный свет, который необходим для удаления мрака нынешней эпохи, и он сияет подобно сияющему свету, и он содержит в себе исцеление от всех психических болезней. И учение Корана наполнено истинным глубоким пониманием сути вещей, и нет ни одного божественного знания, которое в нем отсутствует. А что касается внутреннего пути, то под этим имеется в виду то, что полное подчинение священному Корану очищает сердце от внутренней грязи, и сердце человека встречается с Богом, и у него устанавливается связь с Богом, и на него проливается свет принятия мольбы, и милость Аллаха объемлет его. И когда он в случае возникновения трудностей взывает с мольбой к Аллаху, его объемлет совершенная милость Аллаха. То есть, с одной стороны, он просит, и с другой стороны, Всевышний Аллах дает ему ответ. И иногда случается так, когда во время своих трудностей и печалей он 1000 раз молится, Всевышний Аллах 1000 раз дает ему ответ благословенными и красноречивыми словами, и божественные откровения проливаются на него подобно дождю, и он ощущает свое сердце наполненным Божьей любовью, подобно сосуду, наполненному тонким ароматом, и он обретает от этой любви такое наслаждение, что она разрушает оковы его нафса, страстей его души. Он выходит из этого задымленного места и приходит в такое место, где есть свежий воздух, и он дарит ему жизнь. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: самым первым является Священный Коран, книга Аллаха, выше которой у нас нет никакого достоверного писания. Он – Слово Бога, и он чист от сомнений и подозрений. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: сначала Всевышний Аллах ниспослал каждому народу свой отдельный закон. Потом Бог пожелал, чтобы они объединились, и для этого Он ниспослал Священный Коран. То есть Всевышний Аллах сообщил, что наступит время, когда все народы станут словно один народ, и все страны как одна страна, и все языки как один язык. Люди задают вопрос, почему были ниспосланы разные религии.
Потому что в то время люди были ограничены в средствах, и они не обладали достаточным разумом, и они жили далеко друг от друга, но сейчас наступает такая эпоха, когда они все могут объединиться, и нам был ниспослан совершенный шариат, закон Божий в виде священного Корана, который сделает все страны как одна страна, и все языки как один язык. В настоящее время используется выражение «global village» – «глобальная деревня», и весь мир стал подобен одной деревне. Священный Коран – такая книга, что все мусульмане мира читают его на арабском языке. И также во время своих пятикратных намазов мусульмане произносят молитвы из Священного Корана на арабском языке. Говоря о том, какую милость оказал Священный Коран предыдущим пророкам и предыдущим книгам, Хазрат обетованный Мессия мир ему написал: «Следует помнить, что Священный Коран оказал милость всем предыдущим книгам и пророкам. Он придал научный образ их учениям, которые были всего лишь сказаниями. Я говорю правду, ни один человек не сможет обрести спасение, пока не изучит Священного Корана». О величии Священного Корана изрекается: «Воистину, это, несомненно, слово решающее. И это не шутка. Священный Коран – это весы, наблюдатель, свет, исцеление и милость». Не читали Священного Корана и оскорбили его те, кто читал его и понял его как сказание. Почему наши противники яростно противодействуют нам? Они делают это только по той причине, что мы желаем показать свет мудрости глубокого понимания сути вещей согласно словам Всевышнего Аллаха. Для нас невыносимо, когда Священный Коран уподобляется обычным сказаниям. Всевышний Аллах по своей милости раскрыл для нас, что Священный Коран является живой и сияющей книгой, поэтому для чего придавать значимость их противодействиям? Рассказывая о величии Священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Большой довод величия Священного Корана состоит в том, что в нем содержатся величественные знания. Искать эти знания в Торе и в Евангелии бесполезно. Человек, обладающий и малым, и большим разумом, может обрести для себя часть этих знаний в соответствии со своим разумом». Одним словом, нам надо размышлять над смыслом Священного Корана, чтобы вы смогли понимать красоту слов Всевышнего Аллаха. Говоря о запретах и повелениях Священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: в Священном Коране с самого начала и до конца подробно рассказано о запретах и повелениях Всевышнего Аллаха. В нем есть сотни разных повелений. Когда мы читаем Священный Коран, нам следует искать эти повеления и затем в своей жизни поступать согласно этим повелениям, и тогда мы сможем получать истинную пользу от слов Священного Корана. Рассказывая о красоте Священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Итак, да будет известно, что Священный Коран является тем самым окончательным, неприходящим и незыблемым Божьим Словом, в котором нет ни малейшего человеческого вмешательства. Эта книга вместе со всеми содержащимися в ней словами и смыслами целиком и полностью является творением Всевышнего Аллаха, что не может отрицать ни одно из существующих в исламе направлений. Все аяты Священного Корана связаны между собой изумительной цепью последовательности и представляют собой четкое, утонченное откровение, все слова которого имеют свой определенный вес
и являются тщательно перечитанными. Священный Коран в силу своего чудесного происхождения свободен также от малейшего искажения и изменения, тогда как что касается хадисов, то они полны вмешательства в них человеческих рук. Порядок священного Корана является чудом, и изменить его невозможно. Если кто-то изменит его порядок, он изменит смысл священного Корана. Говоря о глубокой мудрости священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: знания, мудрости и истины священного Корана раскрываются в соответствии с потребностями эпохи. Например, в эпоху, в которую мы живем, возникла смута Даджаля против глубоких знаний священного Корана. И в этом доводе о глубоких знаниях священного Корана не нуждались те люди, которые жили до эпохи Даджаля. Одним словом, эти вещи были скрыты для них, а для нас стали открытыми. То есть сейчас появились новые толкования, соответствующие потребностям времени. И эти новые толкования появляются в результате размышлений над священным Кораном. Одним словом, священный Коран – это такая книга, которая будет существовать до конца света, и в каждую эпоху будут появляться новые его толкования, соответствующие потребностям времени. Далее, рассказывая о красоте учения священного Корана, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: скрытые глубокие знания священного Корана, которые доказываются посредством ясных аятов и достоверных хадисов, проявляются не бесполезно. Это чудо священного Корана проявляется в то время, когда оно необходимо. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: в священном Коране есть все. Однако все это без глубокого понимания сути вещей обрести невозможно. Когда тот, кто изучал священный Коран в течение 1 года, думает о своем прошедшем годе, он ощущает себя подобным обучающемуся школьнику, потому что это слова Всевышнего Аллаха, и благодаря им происходит развитие. Не бывает так, чтобы прочитали священный Коран 1 раз и обрели все знания. Напротив, если по прошествии 1 года человек снова начнет размышлять, он поймет, что те знания, которые он обрел, очень малы, то есть это были начальные знания, которые обретает ребенок. И каждый год он развивается в своих знаниях. Те люди, которые называют Коран Зуль-Вуджу, то есть обладающим значениями 2 смыслов, не проявляют уважения к священному Корану. Священный Коран должен называться Зуль-Маариф, то есть обладающий многими видами знаний. Из каждого его места исходит множество знаний, и ни одно его выражение не противоречит другому выражению. Священный Коран не имеет связи с теми, кто быстро впадает в гнев и злопамятен. Священный Коран не раскрывается для таких людей. То есть знания священного Корана открываются для тех, кто размышляет, и тех, кто просят убежища у Всевышнего Аллаха, и которые молят Всевышнего Аллаха об обретении знаний. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: без сомнения, священный Коран содержит в себе совокупность истин и глубоких мудростей, и он противостоит нововведениям в каждую эпоху. И этот смиренный раб видел эти благословения, и моя грудь наполнена его мудростью. В настоящую эпоху только Хазрат обетованный Мессия мир ему сообщил нам о глубоких мудростях священного Корана, и посредством него мы узнаем дополнительные разъяснения священного Корана, и наши знания о красоте священного Корана увеличиваются, если мы читаем его литературу, размышляя над ней.
Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Несомненно, Священный Коран дарован нам для нашего улучшения, нашего развития в знаниях и наших вечных побед. И его тайны безграничны, и они открываются для очищения души и для сияния совести. И Всевышний Аллах даровал нам победу, когда мы сталкивались с любым народом, и Он дарует удовлетворение и философу, и неграмотному человеку, живущему в деревне. Нельзя говорить, что он был ниспослан для одной группы, и другая группа не может получить от него пользы. Несомненно, он содержит в себе исцеление для каждого человека, живущего в каждую эпоху, согласно его возможностям. Не верят в величие Священного Корана те люди, которые не понимают цели своего создания и неполноценны разумом. Мне сообщено Богом, что из всех наставлений только наставление Священного Корана обладает совершенной достоверностью и свободно от вмешательства человека. Далее он изрекает: «Мы верим, что чем больше будут развиваться и будут приняты в этом мире естественные науки, тем большее величие Священного Корана будет установлено в мире». Одним словом, наши ученые-мусульмане Ахмади должны получать помощь от Священного Корана, и по милости Аллаха есть много таких наших ученых, которые используют Священный Коран в этих науках, и они пишут мне об этом. И в своих статьях нам надо показать превосходство Священного Корана, и надо показать, какие знания содержатся в Священном Коране относительно этого. Доктор Абдус-Салам всегда работал согласно этому принципу. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Священный Коран, несомненно, содержит в себе безграничные мудрости, и он полностью удовлетворяет потребности каждой эпохи. Ни одна другая книга не обладает таким величием, как Священный Коран, содержащий в себе глубокие знания, глубокие истины, совершенство, мудрости и красноречия». Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Всевышний Аллах назвал Священный Коран благом, а тот, кому дарована мудрость, воистину даровано ему обильное благо». Одним словом, Священный Коран является сокровищницей глубокого понимания сути вещей, знаний и богатства. Всевышний Аллах назвал богатством глубокое понимание сути вещей и знания Священного Корана. И если человек обладает глубоким пониманием Священного Корана, его сопровождают также и мирские благословения. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «В конце концов умрет тот, кто не прекращает совершать грехи. Всевышний Аллах ниспослал своих посланников, пророков и эту последнюю книгу, Священный Коран, чтобы мир смог спасти себя от этого яда, и чтобы он смог спасти себя, узнав о его влиянии». Одним словом, обязанностью каждого мусульманина Ахмади является то, чтобы он жил согласно учению Священного Корана. И он должен также сообщить миру об этом учении, чтобы они смогли спасти себя от духовной и материальной гибели. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, является печатью пророков, а Священный Коран – печатью всех книг. Сейчас уже не может быть никакого другого намаза и никакой другой калимы.
Все, о чем говорил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он подтвердил своими действиями. Сейчас невозможно обрести спасение, оставив священный Коран. Тот, кто оставит его, попадет в ад, и в этом состоит наша религия и верование. Может ли человек, имеющий такие верования, оскорблять святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним? Как было бы хорошо, если мусульмане поняли это и избавились бы от хватки тех богословов, которые распространяют смуту, и признали бы имама времени. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: обо всех верованиях и истинных правилах, от которых зависит наше спасение, мы можем легко и с совершенной и полной убежденностью узнать только из священного Корана. Всевышний Аллах изрекает: воистину это напоминание, и воистину мы хранители его. То есть, если люди будут неправильно понимать священный Коран, то для исправления этих людей будут ниспосланы пророки. И согласно своему обещанию, в настоящую эпоху Всевышний Аллах ниспослал Хазрата Мирзу Гуляма Ахмада Кадиани, мир ему. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: размышляйте над этими наставлениями священного Корана и посмотрите, в каком состоянии находится нынешняя эпоха. Последователи других религий, охватывая вас, желают, чтобы вы отреклись от своей религии, и они строят против вас даджальские замыслы, но вы называете Мессию Махди даджалом и уводите от него простых мусульман. Не только размышляйте о моих притязаниях, но также смотрите на то, что уже наступило начало века и совершаются внешние нападения, и также смотрите на свои деяния и потом задайте себе вопрос: в настоящую эпоху нужен даджал или Мессия и Махди? Предрассудок является очень плохой вещью, и из-за этого люди, имеющие предрассудки, не уверовали в пророков. Пусть Аллах даст разум мусульманам, и пусть они поймут это. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: в священном Коране с самого начала и до конца содержатся два довода. Первый логический, и второй свидетельства, основанные на откровении. И оба эти довода текут параллельно, подобно двум великим каналам, и они оказывают влияние друг на друга. Главной целью священного Корана является сделать человека, подобного животному, человеком, и потом сделать его нравственным человеком, и потом сделать нравственного человека Божьим человеком. И это совершенным образом было осуществлено с арабами. Один иудей сказал мне: «Я не мусульманин, но я верю в пророка Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, потому что арабы находились в очень плохом нравственном состоянии, и он чудесным образом изменил их. И это может сделать только пророк, простой человек этого сделать не сможет. Это может сделать только тот, кого сопровождает помощь Всевышнего Аллаха». Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: изучая священный Коран, я поражаюсь тому, что этот неграмотный пророк не только научил нас книге и мудрости, но и научил нас путям очищения собственной души. Более того, он довел нас до уровня и укрепил их духом от себя. Внимательно посмотрите на то, что священный Коран доводит каждого ищущего истину до его цели и утоляет жажду каждого, кто жаждет истины и правдивости. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: хотя каждое Божье откровение не спосылается для того, чтобы в человеке зародилась убежденность, но священный Коран заложил основы высочайшей убежденности, у которой нет границ.
Говоря о том, что члены общины должны поступать согласно учению Священного Корана, в 6-м условии баята обета верности, Хазрат обетованный Мессия мир ему написал, что он будет воздерживаться от неисламских обычаев, исследования страстям и полностью подчинить себя власти Священного Корана и сделать Слово Бога и слова святого пророка, мир и благословения Аллаха да пребывает с ним, руководящими принципами в каждый момент своей жизни. Однако, несмотря на это, богословы считают, что мы пытаемся изменить Священный Коран. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: мы не можем поменять месторасположение аятов в Священном Коране и не можем добавить в него что-то от себя, но если это доказано святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то мы согласны с этим. Но пока это не доказано, мы не можем изменить месторасположение аятов. А если мы так сделаем, то в глазах Аллаха мы будем виновными и заслуживающими наказания. Но этого никогда не может произойти. В таком случае, почему меня считают виновным? Хазрат обетованный Мессия мир ему отрицал любое изменение в Священном Коране, и он сказал, что если кто-то это сделает, то он является виновным и заслуживающим наказания от Всевышнего Аллаха. Но те, кто обвиняет его, Хазрата обетованного Мессию мир ему, считают себя выше Всевышнего Аллаха, потому что Аллах не назвал его виновным, а эти люди называют его виновным и заслуживающим наказания. Пусть Аллах спасет каждого мусульманина Ахмади от их зла и вернет их зло им самим. И пусть Аллах даст нам возможность правильно понимать Священный Коран и поступать согласно ему. Сейчас я хочу обратить ваше внимание на мольбы за мусульмана Ахмади в Пакистане, и также возносите мольбы в связи с общим состоянием Пакистана. И также возносите мольбы за мусульман Ахмади в Бангладеш, да убережет их Аллах. Сегодня богословы тоже хотели поднять шум против них. И возносите мольбы за каждого мусульманина Ахмади, где бы он ни жил. Как я уже сказал, скоро начинается Рамазан, и во время Рамазана особое внимание уделите чтению Священного Корана и пониманию его. И также особое внимание уделите молитвам. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность получить пользу от благословения Рамазана. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.